Тема, конечно, стара как мир, но есть, конечно, но. Размеры все условные. Все от индивидуальных потребностей. Режем, клеим, ну как всегда. Все-таки хоть и небольшое, но давление будет. Поэтому, засомневавшись в склейке, я закрутил еще кучу саморезов. Но это чтоб пыли было поменьше. Сначала намудрил с направляющей, а потом подумал, зачем эти танцы с бубном? Сделал все элементарно. Ну а вот струбцины с прошлого раза. Их вполне достаточно для крепежа к столу. Есть резьба в отверстии, а гайки просто вместо контрагаек. Сверху я не стал делать направляющие с подшипниками. Хорошая пилка, высокие обороты и медленное движение заготовки. Залог ровного реза. И поэтому городить лишних деталей, я думаю, не стоит. Ну как-то так. За лайк спасибо, за дизлайк без спасибо обойдешься. Ну а на сегодня все. Здоровья тебе и твоим близким.